есть два дополнительных пункта, которые касаются изменений, связанных с субвенцией э, на выплату помощи приемным семьям, я вчера вам озвучила, да? И второе, у нас появились материалы по той субвенции, которую дает нам обувь администрация на облашивание светофорных объектов. Э, сумма, которая дополнительно возникла по светофорным объектам согласно предложению комбината коммунальных предприятий, составляет 46 990 рублей. Все остальное, то, о чем мы с вами говорили и обсуждали, осталось без изменений. Напомню, если есть необходимость, лишь вкратце. Значит, изменения касаются чего? Изменения стоимости единицы товара, за которое следует выплата средств либо из загального фонда бюджета, либо из специального фонда бюджета. Это касается контейнеров, и это касается слуховых Следующий момент. Выделение, уменьшение общей суммы резервного фонда для увеличения расходов по материальной помощи. Материальная помощь будет распределена согласно решению комиссии по распределению материальной помощи по заявлению граждан, которые потерпели убытки от пожаров. Следующее изменение касается исполнителя программы по э, программе, которую мы с вами обсуждали, от 2000 года. Исполнителем работ по этой программе останется городская стоматология. В связи с тем, что в 2012 году городская стоматология не является распорядителем средств нашего бюджета, эти деньги будут выделены через нашего распорядителя управления труда и социальной защиты. При этом не меняется ни условия выплаты по этой программе, ни вы утверждали в бюджете. Следующие изменения касаются установления спортивных площадок. Если вы помните, на предыдущей сессии одним из исполнителей, одним из балансовых преимуществ мы принимали с вами решение о том, что это будет жилищно-строительный кооператив «Чайка». Пришел в порядок использование средств по спортивным площадкам, где написано категорически, что жилищно-строительный кооператив не может быть балансовым требованием спортивных площадок. Поэтому мы предлагаем с этого кооператива снять деньги и перенести их на нашу организацию, которая называется «Спорт для всех». Я повторяю еще раз, ни адрес, ни сумма, ни стоимость площадки при этом не меняется. Меняется лишь балансовый предмет. Следующий момент. Значит, есть субвенция у депутата областного совета, так называемая, на социально-экономичный розыгрыш. Она на сегодняшний день составляет 26 тысяч билетов. По решению областной рады эта субвенция в течение года будет увеличиваться. За истекший период 16 февраля по сегодняшний день пришел порядок выкорустания этой субвенции. И в качестве порядка определены целевые направления. Среди них одно из направлений это медицинское. Мы провели переговоры с депутатами областного совета. В принципе, они не возражают по направлению этой субвенции на укрепление наших медицинских учреждений. И мы с распорядителя этих средств из полков, который был у нас утвержден в первоначальном бюджете, выбираем теперь конкретного распорядителя. Если у депутатов областного совета в использования этой субвенции появятся другие предложения, мы с вами примем конкретное решение по конкретному депутату. Сегодня мы, в принципе, им раздали формочки для согласования направления субвенции. Следующий вопрос касается выделения денег на установку финализации для реестра выборцев. Мы с вами обсуждали. И, ну, и установление четырех детских площадок, по которым мы сами принимали решения. И э, наши решения касаются конкретных адресов. Я их напомню на украинская 11, зимний белая 5, большая ковалевка 4 и 20, 20 да? и 20. То есть, опять же, я повторяю, ни адреса, ни размеры площадок. При этом не меняется, ни их стоимость. Согласно смет, которые нам были предоставлены, общая сумма на установку всех площадок 88,2 тысячи гривен. И я хочу обратить ваше внимание депутатов, что мы сегодня не принимаем решения по конкретному исполнителю этих работ. Мы сами утверждаем расходы бюджета на установку. Если спортивные площадки будут установлены, а очень бы этого хотелось. С снижением затрат на установку мы сами с удовольствием эти деньги примем, Мы сами выберем того, кто предложит нам, скажем так, наиболее выгодный вариант расходов по установке этих площадок. И тогда поручим ему выполнять эти работы через управление жильем. Понятно? И последний практический вопрос, после которого я сказала, это... Э, медико-санитарной помощи имеет два обращения, которые касаются проведения проектных работ по э, амбулатории, которая находится на улице Космонавтов, на Булевке, 10 половиной что это проектная работа. Это третье и наиболее выгодное предложение, которое я представляла на заседании комиссии. И 33 000... ну, он, 33 485 гривен это капитальный ремонт лица, да, который на сегодняшний день я могу сказать в поликлинике городской работы. работу. Слава Богу, нам удалось его запустить с тем, чтобы люди не испытывали дискомфорт, обращаясь к докторам, которые находятся выше первого этажа. И, как я уже вам повторила, 46 990 гривен – это наше спецфинансирование на установку светоформных объектов. Таких объектов у нас три. Субвенция с областного бюджета составляет 50 тысяч. В положении про порядок и этой субвенции прописано в том, что сумма нашего софинансирования не должна быть меньше, чем той, которую нам дает областной суд. В принципе, у меня все. Но я понимаю, что спорные объекты принялись, это новая строчка, да, они не были прописаны в программе э, социально-экономического рода, которые висят на Московском, 12 лет. Поэтому хотелось бы, я думаю, это будет правильно, в те решения внести отдельную строчку, мы не ждали в следующей сессии, а внести строчку такую, что внести дополнительные, это социально-экономического рода, в висят на Московском, 12 а самое, в розе... Нет, да. Да, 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 вроде у нас и обратно не сопротивляется объектом. И тогда мы уже начнем с этим подписанием уже на водах не было. Сергей Валентинович нам подаст, подаст вам такое письмо, а так не, не комбинатор, <класс> и я ходил. Я это решение внести, и все. Это должно быть отдельное решение, это чисто бюджетное решение, в котором оно, Александр Николаевич, все решения, которые касаются... отдельным пунктом и отдельным да. голосованием. Тогда Конечно, это будет да, правильно. Проект, Проекта, к да. сожалению, нет. Проекта да. нет, первое, что долго. Ну так давайте вынесем этот проект решения после обеда, перерыва сейчас, проголосуем его, понимаете, что эти два вопроса на самом деле тесно связаны. Любовь. Да. Да нам надо помочь. Мы будем не адресно допомогать всем семьям, потому что у нас сколько не дома, всем где еще, семьи, которые. А я же сказала, мы увеличиваем плановые призначения посторонние материально-допомога, выкунарцу, кому, выкуну кому. У нас выкуну много выкуну, много распорядки по материальной допомоге. И комиссия, как заседает, заседает, есть, которая определяет порядок, ущерба, порядок выделения материальной помощи, а на время своего решения определиться. Поміщені по кражому складавшим от, от того, я що регіону. І друге, вони питання щодо відкривання робіт по <головіко> встановлення дитячі спортивних майданчиків. Є така пропозиція, може примосту доповнити, здійснити розподіл коштів, сумі 86 тисяч 200 гривень, виділених на встановлення дитячо-спортивних майданчиків міста Новомоскву, з вулиця Велика Ковалівка, 20, Діни Білої, 5, Українська 11, вулиця Ковалівка, 4 на конкурсній основі. Контроль за виконанням рішення, тобто проведення конкурсу і використанням коштів по факту, покласти на комісію з питань, міста будування, та реформування житлового комунального господарства. Можна да. буде... Я хочу доповнити вашому зваження тому, щоб. Тот розпорядник, кому ці кошти предназначені. Суді розпорядників у нас управління ЖКХ, сліді розпорядників нас випадку і спорт для всіх. Спорт для всіх є розпорядником другого рівня, поэтому по-любому буде Так, І ще одна пропозиція є. Тут таке спорне питання виникло щодо оплати топографічної зйомки та виявлення карти масштаб одиницької. контроль за виконанням робіт, стопографічної зйомки та виготовлення карти, масштаб 1 і 500, територія дитячого навчального закладу чи куражка, на комісію знову ж таки з питання зимних землекористування та інформування коммунального комунального То Тобто внести такі дополнительные... контроль. Я лектор Львова я тут немножко не согласиться с вами. Освіта у нас сама розпорядна коштів. В принципе, контроль на другого розпорядника, каким образом? На заступник пожалуйста, на комиссии, на комиссию, на комиссию, на комиссию ну, ну, нас, нет, да, это не социально. за освиту у нас не повидает, лишь да. социальная да. комиссия да, 10 тысяч на да. топографическую съемку конкурс, не конкурс, пускай комиссия определится, каким образом она это будет делать, и конкурс за исполнением решения на комиссию, да. да. получается разное настоящее вы Пожалуйста, еще по поводу лифта. Мы выделяем 33 тысячи а вы на работы, связанные с проведением, с оплатой капитального ремонта. Но лифт работает, потому что лифт работы выполнен уже. Мы попросили подрядчика как можно быстрее выполнить работы и включить лифт, потому что лифт практически выключен с 10 декабря 2011 года. А я ж вам називала, я ж на комісії були, я називала три організації, яким ми обращалися. Ми ходимо сидіти в, в залі і розкаже нам, хто, де і як, эти ці Я, Шановні депутати, я хочу ще, щоб ви визначилися, щоб провести, провести ці конкурси, провести до визначеного часу, визначити час, тому що в нас є ті відповідальні. Можна сказати, терміни, які ми зобов'язані виконати. У нас стоїть завдання, і вже ми направили вже в обласну держадміністрацію виконання, щоб ви не затримували. Давайте визначимо час, от ви запропонували, визначте час, комісії до якого числа повинні визначити. 15 це пізно вже. 15 літня. Пізно. Я вам я 5 днів даю для визначення комісії, тому що там, там потрібна всі далі процедура, Сергій Дмитрович може вам доповісти, які йдуть. До 8 давайте квітня, це буде понеділок. Добре. До 8, да. До 8 квітня визначитись, тому що треба вже визначатися. 9 квітня, Тому що йдуть терміни і за виконання тоді будуть, ви будете як контролюючий рада, да? ви будете з нас питати, виконавчої влади терміни виконання. Ви визначаєтеся з переможцем і винесете відповідальність за виконання. Того, кого ви визначитись, потім вже ж питання до них. Добре, дякую. Переходимо до прийняття рішення зі змінами, які були запропоновані, прийняти до рішення. Хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Нас? 17-10. Да. Хто да. проти? Рішення прийнято. Шановні депутати, оголошується перерва. На 15 хвилин. Дякую.